Городами. Например, в городе Днепродвиженске центральный проспект предлагают назвать именем Степана Бандера. То есть центральная улица, которая проходит через весь Днепродвиженск, сейчас предлагается имени, назвать именем. Поэтому мы назвали небольшую улицу Ленина. Это во-первых во тут, когда мы обсуждали, было несколько предложений имени Степана Бандера. То, что имя Степана Бандера должно появиться на карте нашего города, не вызывало сомнений вообще нет. Но мы как бы обдумывали разные, разные варианты и голосовали несколько раз по тому, какая улица может носить имя Степана Бандера. Ну, во-первых, исторически уже неоднократно говорилось о том, что именно улица Ленина может быть улицей Степана Бандера. А поскольку сейчас наша страна находится в состоянии войны с Россией, и эта война как раз и есть следствие этого режима, который, который привел нашу страну к такому состоянию, и ежедневно гибнут наши ребята на этой войне, то мы решили, что избавляться от символа надо обязательно. И поскольку Ленин является главным символом тоталитарного режима, <связывается> вот является, то мы решили, что символ тоталитарного режима мы заменим на символ Украины. Таким символом является Степан Бандер. Я принимаю людей, жизнь которой прошла в советское время. Я сама большую часть жизни прижила, прижила в Советском Союзе. Вы же поймите, как бы мы сейчас это делаем на будущее. Это же не будет завтра еще раз. на улице. Зачем вы это ломаете? Давайте деньги. Заставим. Я прошу прощения, я бы в... не просила оставлять членов комиссии, а которые сделали предложение. Мы выступаем перед вами, опять же, в свое личное время. Мы не расшибаем Мы зайдем предложение. Ваша цель какая? в городе или Мы хотим показать... наше направление в работе переименования Понимаете как? Каждую улицу можно обсуждать до бесконечности. Мы соберемся здесь завтра, придут другие люди, они дадут другие предложения. Мы никогда не найдем какого-то компромисса и выхода. Поэтому кто-то должен взять на себя эту роль, понести это, обосновать это и рассказать это. Вы можете соглашаться, можете не соглашаться. Вы высказываете свое личное мнение. Пожалуйста, мы вас слушаем, мы учимся. Уваж... Уважаемый зал, да. попрошу да. внимание да. на одну секундочку. Ближе до, микро... до, микрофона, ближе. Перед вами стоит оккупант, который купила Украину 30? в 1945 году, в феврале месяце. знаете, кто это мне сказал? А? Убирал. Нет, нет сейчас мне сказал, господин Ляшко. Еще. ты кажется, мы разговариваем украинскую мову, ты оккупант. А я кажу украинец, я, а ты никто. <свят> как вам это нравится? Сейчас только что слышу, проспект Таламоса <свят> надо перейти. Зачем? Он написал коммунистическим... Фредерик Хенрис писал манифест коммунистической Раз. Во-вторых, во-вторых, Карл Маркс, партия коммунистов взяла его себе, то есть на бумаге. Ну, представьте себе. Оккупант. Слово Геннадий Федотович, улица два. Uh -huh. Слава Богу, нас переименовать не будут, живу рядом. Знаю украинский, знаю русский, польский, ну и так чуть-чуть. Вот. Не участвовал, не был коммунистом, не был комсомольцем, Вообще не нет. Рыбаков был. Давайте покороче. Покороче я скажу. Значит, покороче. Я считаю, что переименовывать проспект не можно. А то что сказали, что Голодомор это, это назван, сделал этот самый Петровский, это неправильно. А я вам сейчас покажу. Комиссия Чернышчана. Цель... За, за, Петровского у меня кое-что есть. Я могу вам сказать. Григорий Петровский не был расстрелян, расстрелян Сталин в 1939 году, потому что он, он был членом Коминтерна. Его младший сын был тоже партийным делом, но он был там коммунистом. Его арестовали в 1937 году, били до такой степени, что у него кровь шла с глаз. Расстрелян в 1941 году. Сын. За то, что он не написал провокационной бумаги на своего отца. А папа шестерил Сталина. Да? Подожди, подожди. Шестерил Сталин. Под... Шестерна... Ну как Калинин. Тихо, тихо. Папа был... Калинин, Калинин жопу Сталина. Тихо, тихо, тихо. Давай, а теперь расскажу еще о Леониде. Леонид, Леонид, Леонид так... был командующим Центральным фронтом. Сталин его понизил до командира 151-й бригады. Но когда армия попала в окружение, письмо пришло от Сталина, просился, и он спас. Но спасая свою дивизию, погиб 41 ноября, в августе. Немцы поставили ему крест из-за уважения к тому, что он был воином. Мы уже долго слушали. Время. Хватит. Я сейчас возьму только на минутку время. время, и все, быстро стоять. Сейчас, пожалуйста. Одну секунду, я прошу прощения. Это уже... Вы следующий. Я буквально не буду. Там да. можно микрофон, давай я вам сейчас расскажу просто одну маленькую... А, услышно, да? Одну маленькую... историю, которая была со мной в... в, марте, в конце марта в Днепропетровске. Очень коротко. Тогда же много было вот этих. Я не историк, но чуть-чуть вопросом владею, потому что много читаю. Так вот, у меня была такая история одна, тогда было много разговоров, кто там, кто там, Россия, Московия, там, все вот эти штуки. Я с одним парнем говорил, он был, конечно, сепаратист, это я потом понял, но это был еще март месяц 14 года. Вот я просто говорю, мы, я это хорошо запомнил, 20-е числа. Мы с ним сцепились сильно, так он мне, знаете, что сказал? Он сказал такую вещь, скоро, говорит, мы свои флаги будем у вас вешать. А я говорю, что вы будете наши флаги так вы же Новороссия. Это он мне говорит. Понимаете? А я украинец. Говорю, а какая Новороссия? Говорит, я у вас весь город обошел. Он говорит, весь город наш. Ленин у вас улица наша. Карвамарца наша. Киров наш, говорит, у нас. У вас все Ленин, а вы же Новороссия. Я говорю, вы Украина? Он говорит, какая вы Украина? Говорит, пойди говорит, по центру города посмотри. Он мне так сказал. Говорит, это Львов Украина. Говорит, я во Львове тоже был. И нету там вашего, не ни Ленина, ничего. Это тут Любовь — это Украина, говорит. И Киев — это Украина. А вы, говорит, это Новороссия. Понятно, о чем идет речь вообще? А Вы понимаете, о чем речь идет вообще? Что мы со, с переименованием, которое в, в Одессе 20 лет назад 170 улиц переименовали благополучно. Понимаете? Старыми, разные, в том числе старыми, да. Понимаете, в чем дело? Вот и все, вот они сюда и перли. Они считали, что это Россия, их, Московия, территория. Тут же Карл Макс 25 лет висит. Улица Ленина 25 лет после развала Советского Союза. Позор какой. Другого слова, как позор, нет. За это... Понимаете, что Вот о чем говорить. Поэтому, когда мы говорим о какой-то там... Вот эти вот все разговоры глупые, там, мы хотим, мы, комиссия, ничего не хочет. Есть закон, принятый Верховной Радой Украины, подписанный президентом, и мы его просто выполняем. Жалко, что он очень давно подписанный. И я ему, конечно, сказал, что Новороссии здесь не будет. Послал его туда, куда он понял, куда, и точный адрес указал. На его московитской море. Я это сделал, понимаете? Но я это запомнил, когда он сказал, что у нас в ФСБ сидят ребята и смотрят на карты городов и на улицы смотрят, а потом решают, где мочить. Понимаете, в чем дело? Я вам скажу, в этой, как его, в, как его, в, Макеевке, сейчас памятник Ленина реставрируют, например. Реставрируется памятник Ленина в Симферополе. Нормальный ход. А в Луганске реставрируют, не, ну у них же как бы больше нет забот, да, в Где надо только памятники делать времени. Больше нет забот. Но они это делают. Дальше я вам скажу, по последнему гулкомбою, вою от Путина, меня никто не перебьет, нет смысла. Заехали машины, там были учебники, знаете, знаете какие учебники привезли детям? Они будут учиться с первого класса, вот первого вырастет, дети придут в школу. Знаете, какие будут учебники? Вместо истории Украины в Москве им напечатали история ЛНР. И уже привезли. Понимаете? Я не знаю, что это там страниц. Уже написали, уже привезли. Уже не чё. Пошли устамкирование. Понимаете, кто мне объяснит, живет в нашем городе, у меня студентом на первом курсе. Вот там я выходил с трамвая вверху проспекта нашего, да, выходишь, стоит Михаил Ломоносов, правильно? Очень хорошо, великий русский ученый. Да? Но ни одна, ж, извиняюсь, падла мне тогда не сказала. А вот рядом с музеем, вот там есть музей, и там похоронен академик Яворницкий. Мировая звезда. Его могила была даже заброшена, а Ломоносов стоял А потом нас еще повели в музей атеизма. Мне никто не сказал, что это спас Преображенский храм, мне было 17 лет, я не очень это понимал. Ну мне сказали, музей атеизма, смотри, это что? Это музей атеизма. Это не храм. Это музей атеизма. Вот так нас и сделали московиты, оккупировали, сделали рабами. В школу пошел, не хлопать сюда. Октябрьскую звездочку с, Володей Ульяновым. Было? Было. Потом пошли в пионер отряды, пошли, было, было. Потом в комсомол надо все учить, было, было. А потом мне рассказывают, вот я ломоносов, а я в риске, тебе не нужен. Понимаете, в чем дело? Поэтому, когда мы занимаемся изменением топонимики города, Ми ставим за я, я загружен. Ми ставим оте, як у нас на линии соприкосновения роют фортифікаційного соруження, і на это тратить деньги, кстати, государственные державные кошки, всі знают. Так от коли мы міняємо свою топоніміку, це ті ж самі фортифікаційні споруди, тільки є ще більші. Потому що якщо мы коли ми їм змінимо, Уже ніякі московиты погани, сюда не придут николы, потому что это будет уже украинская земля, украинская, а не московитская. При чем тут А при чем тут до да Днепропетровска? Чкалов это символ тоталитаризма, это популяризировала что я Чкалов, кстати, этого не хотел. Он лично не хотел, чтобы называли именем его улицы. Лично Чкалов. Это насильно все делалось. И еще два момента. В 23 году все было у нас нормально, наверное, в городе. Жатвы было полно, да, все было хорошо. В 23-м году коммуняки занимались переименованием города. В 23-м году. Все было хорошо у нас, все было классно. Меняли все. В 52-м году сессия Совета в 52 году за ночь, за ночь поменяла полторы тысячи названий в городе. За ночь. Потому что коммуняки знали, что они делают. Прекрасно делают. Понимаете? Они знали. Они знали, что это тоталитарный режим, который знал, надо мозги выпить, лишить людей идентификации своей, а потом с ней можно хотеть, что хотеть делать. Вперед на Сталина, вперед на Москву и на ля, -ля поля. У меня семья очень большие жертвы понесла. Понимаете? И когда я себе вопросы, это все спрашиваю, я все спрашиваю, что чувствовали мой дед, которому был 31 год, и бабушка 26 лет. Двое детей. Одна девочка 5 лет, 28 года рождения. А вторая 3 года, 30 -го года рождения. Одна из них умерла от голода. Это моя тетя. А сегодня мы умираем от голода. Когда... Да на ну, вашу рожу посмотрят, что вы не спускаетесь. Не спускаетесь в районе Понимаете, я закончу. я задаю себе лично вопрос. Что они при этом думали, когда они из этих паршивых коммунистов Делали выбор. Одного ребенка надо ставить жить, а второго должен умереть. Понимаете? А я без своей тети жизнь прожил. Понимаете, в чем дело? Поэтому, ребята, топонимика это закон Украины. Понимаете, это не моя инициатива, инициатива группы. Когда станет нормальная топонимика, не будет здесь московитов. Не будет. И кто ждет Путина, ребята, Путин не придет. Не придет Путин. Все, пока. подожди, подождите, подожди, секунду секунду, секунду. Секунду. секунду, секунду У меня вопрос к У меня красивая да. еврейская рода, хотя русская, русская, и я этих сил не пожалуйста, медицины, вы чувствуете, что у меня умирает женщина, 52 года, я помощник депутата Она ко мне пришла на прием, ее лечащий врач, здесь она год раз, и вторую, она вообще не ходит ее послали на перекомиссию, чтобы не третью дали вторую группу. С нее сняли даже третью. У нее никого нет. С нее сняли 940 гривен. Моя пенсия 1048 гривен. Мне не помогает. У нас в Роланд даже не красиво. Спасибо вам за выступление. Мы вас выслушали. Представляйтесь, пожалуйста. Скажите, Владимир Константинович. Скажите, Владимир Константинович. Павла Маркса, 45. Родился в Киеве, в Днепропетровске, живу 60 лет. Работая на... Да, Днепровский машиностроительный завод. Работая на заводе, к нам очень часто в последнее время при проведении конверсии приезжали гости из разных стран. Мы, естественно, их хорошо принимали и возили по городу. Один из них задает вопрос, скажите, пожалуйста, а почему ваша центральная улица называется Карлом Барс? Я не дрогну, говорю, Карл Барс родился у нас. Вот, потом уехал работать в этот да самый дрогнув, да. А потом, когда умер, мы похоронили его здесь. Как? А разве не в, в Хельгетском кладбище в да нет, там двойник похоронен. Вот а похоронили его здесь смотрит на меня, явно видит, что я, наверное, не здоров. Говорю, я его... Вы знаете, Гилленин у нас тоже похоронен. Тогда он засмеялся. К чему я это говорю? Те люди, вернее, те имена, которые мы присваиваем вопреки законам, которые нам сегодня диктует топонимика, а топонимика говорит, наиболее устойчивы это те наименования, которые тесно связаны с географией, с геодезией, с людьми, которые организовывали здесь что-то. Обуховка, а ни у кого же не возникает сомнений, так сказать, что-то. Хрищатик тоже ли нет? Киев тоже нет? Поэтому переименование наших улиц в те, как дача нашим улицам, спасибо, потом. Потом нашим улицам имен, которые э, здесь работали и дали этому городу, дали этим улицам, дали этому городу, в общем-то, жизнь добавили. Я считаю это естественно, совершенно. В, в ином случае наступят, наступят другие времена, придут другие люди, придут другие партии, и все это будет снова сломано. А также активно или так, или пассивно, но это все равно уйдет. Чего я? тот массив, на котором Днепровский машиностроительный завод строил свое жилье, это массив, который раньше занимала ипподрома. На этом ипподроме построено нами, нашим заводом, я нет, я пенсионер, построено нашим заводом более 30 тысяч квадратных метров жилья. Это жилье поставлено хитрые ребята из Кировского района, Поступили очень правильно, это я руководитель района. Поступили очень правильно, когда дали место по застройку жилья на углах. улица Кирова и э, Вокзинчика. Значит, у э, Герой Сталинграда, она тогда не Герой Сталинграда я не помню, Геробедровская. Геробедровская. Дальше на Кирова и да, таким образом э, была дана данная площадь, чтобы завод завязался в коммуникации. Так вот, основные коммуникации, построенные в этом районе, сделаны нашим заводом или с участием нашим завода. Руководителем нашего завода в это время Леонид Викторович Санцов. Он руководил заводом около 30 лет. Вы его видели, я с ним работал всю жизнь. И вот здесь сидят 20 человек с нашего я завода, по которые, которые работали под его руководством, которые являются его учениками. Значит, Поэтому наше предложение, а мы обращались и к председателю исполкома, мы обращались с Астасией. я думаю, что эти предложения у комиссии Бой есть. Бой мы предлагаем эту улицу, там, где Странцов оставил Бой свой след, наименовать его именем. Более того, это Макулинчука. Более того, Леонид Никитич Странцов является, является Руководителями, не руководителями, даже э, организатором школы литейщиков. Если вы сейчас пройдете чуть-чуть вправо, вы увидите памятник Чкалову. Если вы пройдете чуть-чуть еще правее по проспекту Карла Маркса, вы увидите памятник Полю. Если повернете налево на Ленина, сегодня еще на Ленина, там памятник молодому Тарасу Шевченко. Если вы поедете войсковой, там стоит грандиозный комплекс, который посвящен героям форсирующим Днепр в 1943 году. Это школа Леонидовича Стронцова. Памятник, я, а спасибо, я так... Значит, памятник, памятник, всего поставлено памятник более полусотни. В том числе памятник матери Черкасской области в селе Брабар... Бравахи. В годовщине годощине... 40-летия Победы, Значит, появилась статья в газете о том, что вот мать проводила на фронт десятерых сыновей, э, так сказать, и, и так далее. Леонид Евгеньевич увидел эту статью, говорит, ребята, мы немедленно должны сделать памятник этому человеку. И этот памятник за счет средств завода был изготовлен э, главным э, разработчиком, архитектор. Не Неважаемым, не так точно. Неважаемым. Не великолепный великолепный скульптор. И этот памятник был установлен. То есть я хочу сказать, что Едикевич это не только, скажем, гражданин города. Кстати, он родился в Днепропетровске. Значит, он родился в семье металлурга завода имени Петровского. И он похоронен здесь. Он всю жизнь проработал здесь. Он участник Великой Отечественной войны. У него пять боевых орденов. То есть я не знаю более заслуженного, более заслуженного человека, чем наш директор, царственный небесный. Я думаю, в общем-то, найти трудно. Ну а теперь, если говорить о том, что делал завод, значит, система противоракетной противокосмической оборудования, навигационной станции, ну, в сумме это сделано больше, чем на 15 миллиардов долларов. Я не знаю, это много или мало. Все зависит как, так сказать, от, от, уровня, от уровня понимания задачи. Поэтому я не хочу выступать с геополитическими предложениями, я не хочу, так сказать, обсуждать если нужно, я готов обсуждать. Но я обращаю ваше внимание, прошу поддержку у зала и прошу поддержки у комиссии в том, чтобы эту улицу называть именно Леонид Никитич Станцова. Он этого заслуживает. Кстати, на улице строителей у нас 180 тысяч квадратных метров жилья. А всего заводом построено жилье. Вдумайтесь. Больше полумиллиона. В 80, я в 80, в 80... 80... 80, 85 году, в 85 году на заводе не было очереди на получение жилья. Такого не было ни на одном заводе страны. У нас было, была очередь на расширение. А чем, на чем, получение... Я хвастаюсь тем, что завод, я хвастаюсь тем, что завод работал так, что можно было строить и жилье, и,